Кто на самом деле владеет Антарктидой в Этаде седьмым по величине континентом Земли? Официальный ответ – никто. Но 7 государств уже разрезали этот материк на секторы и вбили в лед свои флаги. Одна страна умудрилась построить там церковь, банкомат и даже провела выборы. А под километровыми толщами льда скрыты запасы пресной воды, нефти и редких металлов, за которые в будущем может разгореться война. Разбираемся, кто и как делит последний неподеленный континент планеты. В 59 декабря 12 государств подписали договор об Антарктиде, документ, который заморозил все территориальные претензии и запретил военную деятельность на континенте. Звучит красиво, но у этого договора есть срок действия, и он уже давно истек. Договор вступил в силу в 61-м и был рассчитан на 30 лет. В 91-м любая из стран-участниц могла потребовать пересмотра условий. Этого не произошло, но только потому, что ни одна страна не решилась первой открыто заявить о своих претензиях. Сам документ не запрещает территориал-споры, он лишь их замораживает. И лед начинает таять. Сегодня к договору присоединились 54 государства. Но реальный контроль сосредоточен в руках 29 стран с правом голоса, так называемых консультативных сторон. Остальные 25 просто наблюдают. Россия, США, Великобритания, Австралия, Норвегия, Чили и Аргентина – вот кто реально определяет правила игры на континенте. 7 из этих государств выдвинули официальные территориальные претензии еще до подписания договора. Норвегия заявила права на сектор под названием «Земля королевы Мод» в 28-м. Австралия закрепила за собой самый большой кусок – 42% континента в 33-м. Новая Зеландия, Франция, Великобритания, Чили и Аргентина поделили оставшиеся секторы. Договор не отменил эти претензии. Он просто приказал их не упоминать вслух. США и СССР подписали договор, но от своих претензий не отказались и официально сохранили право предъявить их в любой момент. Это не просто дипломатическая формулировка. Это заряженное оружие, которое лежит на столе переговоров уже 60 лет. Самая взрывоопасная точка на карте. Сектор между 25 и 91 градусом западной долготы. На него одновременно претендуют Великобритания, Чили и Аргентина. 3 флага воткнуты в один и тот же лед. В 52-м аргентинские военные открыли предупредительный огонь по британскому кораблю у берегов Антарктиды. Единственный вооруженный инцидент в истории континента. Британия в ответ направила военные суда. Конфликт замяли, но претензии остались. Аргентина пошла дальше всех в борьбе за суверенитет нестандартными методами. В 84-м аргентинка Эмилия Маркос де Пальма родила ребенка прямо на антарктической станции Эсперанса. Первый человек, рожденный на континенте. Буэнос-Айрес немедленно объявил его гражданином Антарктиды. С тех пор на станции родились еще 10 детей. Все аргентинцы, все с антарктическими свидетельствами о рождении. Это не случайность, это государственная стратегия. Создать прецедент постоянного населения, чтобы обосновать территориальные претензии по нормам международного права. Чили ответила симметрично. Перевезла на свою антарктическую базу семьи военнослужащих и организовала там начальную школу. На базе Вилья-Лас-Эстрельяс сегодня живут около 80 человек, включая детей. Там есть банк, почта, больница и магазин. Фактически полноценный поселок под чилийским флагом в 300 километрах от Южного полюса. Договор запрещает новые военные базы, но не запрещает гражданское присутствие. Именно этой лазейкой пользуются обе страны. Пока дипломаты говорят о мире и сотрудничестве, военные картографы тихо перерисовывают карты, включая антарктические секторы в состав национальной территории. Норвегия занимает особое положение в этой игре. Осло — единственная страна, чей сектор не доходит до Южного полюса. Норвежцы намеренно оставили полюс за пределами своих претензий. Формально, чтобы не провоцировать конфликт. Но в 2015-м Норвегия тихо расширила свои претензии, включив в них морское дно вокруг архипелага Петра I. Никто не возразил. Прецедент создан. Договор держится не на законе, а на балансе интересов. Пока добыча ресурсов нерентабельна, все делают вид, что соблюдают правила. Но технологии дешевеют, климат меняется, льды отступают. И тогда вопрос о том, кто владеет Антарктидой, перестанет быть академическим. Под антарктическим льдом существует сооружение, которое официально называется научной станцией, но построено по стандартам военного бункера. Американская база Южный полюс, станция Амундсен-Скотт, уходит под поверхность на 2,5 метра каждый год, потому что снег ее постепенно засыпает. Через несколько десятилетий она окажется полностью погребена под льдом. Американские инженеры знали об этом с самого начала и все равно построили ее именно так.
Первую версию станции возвели в 1956-м специально для Международного геофизического года. Уже тогда конструкция включала тоннели, уходящие горизонтально в толщу льда. Официальная причина – защита от антарктических ветров. Реальный масштаб подземной инфраструктуры американцы не раскрывают до сих пор. Советский Союз построил свою главную антарктическую базу, станцию «Восток», в самом недоступном месте континента. Не на побережье, откуда удобно снабжать экспедиции, а в 1200 километрах от берега, на высоте 3500 метров над уровнем моря, в точке с самой низкой температурой на Земле, минус 89,2 градуса, зафиксированной в 83-м. Логистически это катастрофа. Стратегически идеальная позиция в центре континента. Именно под станцией «Восток» в 96-м российские ученые обнаружили озеро «Восток». Крупнейшее подледниковое озеро планеты. Длина 250 километров, глубина до 1000 километров. Вода там не замерзала 14 миллионов лет. В 2012-м российская буровая установка впервые пробила 4-километровый ледяной щит и достигла поверхности озера. Что именно обнаружили в воде? Официальные данные противоречат друг другу. Первый отчет заявил об обнаружении неизвестных микроорганизмов. Второй отчет это опроверг. Третьего не последовало. Германия держит на континенте станцию Ноймайер, 3 поколения которой построены одно под другим. Третья версия, открытая в 2009-м, стоит на гидравлических опорах, которые поднимают все здание по мере того, как снег накапливается снизу. Под платформой тем 17 контейнеров с оборудованием, часть которого немецкая сторона классифицирует как чувствительные технологии двойного назначения. Антарктический договор запрещает военное оборудование. Оборудование двойного назначения договором не регулируется. Британская станция Халли расположена на шельфовом леднике Бранта и буквально плывет. Вместе со льдом она движется на север примерно на 400 метров в год. В 2017-м британцы обнаружили трещину в леднике длиной 17 километров, которая угрожала отколоть кусок льда вместе со станцией. Халли эвакуировали в зимний период. Трещина продолжает расти. Станцию не закрыли, в СТО ее перенесли на 23 километра в сторону и продолжают эксплуатировать. Стоимость переноса составила 25 миллионов фунтов стерлингов. Никто не объяснил публично, почему станция настолько важна, чтобы тратить такие деньги вместо простого закрытия. Китай построил свою 4-ю антарктическую станцию Тайшань в 2014-м. 5-ю РОС заложил в 2023-м. Темп строительства китайской инфраструктуры на континенте в 3 раза превышает темп любой другой страны. Американские аналитики из Организации по стратегическим исследованиям зафиксировали, что расположение китайских станций образует дугу, охватывающую значительную часть Восточной Антарктиды. Каждая станция оснащена спутниковыми антеннами, которые формально используются для научных наблюдений. Антарктида – одна из немногих точек на Земле, откуда можно вести непрерывное наблюдение за полярными орбитами спутников всех космических держав. Индия построила станцию Бхарати в 2012-м. Модульную конструкцию из 134 стальных контейнеров, способную выдержать ветер скоростью 200 км в час. Индийские геологи открыто публикуют данные о залежах железной руды и каменного угля в своем секторе наблюдений. Добыча запрещена договором до 2048 года. Геологические карты составляются уже сейчас. Под антарктическим льдом скрыто около 70% мировых запасов пресной воды. Там же залегают оценочные запасы нефти в 200 миллиардов баррелей и крупнейшие на планете месторождения железа, меди и урана. Все станции официально занимаются наукой. И все они стоят именно там, где стоят, не случайно. В 2023-м Норвежская геологическая служба опубликовала уточненные данные о запасах нефти на антарктическом шельфе. Цифра 250 миллиардов баррелей. Это больше, чем доказанные запасы Саудовской Аравии. Публикацию заметили все. Официальной реакции не последовало ни от одного правительства. Протокол об охране окружающей среды, подписанный в 91-м, запрещает любую добычу ресурсов в Антарктиде до 2048 года. После этой даты запрет можно снять, если 3/4 участников договора проголосуют за изменение условий. Сегодня многие из 54 стран-участниц активно наращивают геологоразведочную активность на континенте. Голосование в 2048-м – это не абстрактная дата. До нее осталось меньше 25 лет. Антарктида содержит крупнейшее в мире месторождение железной руды – горный массив Принц Чарльз в австралийском секторе. Оценочные запасы – 50 миллиардов тонн. Для сравнения, все разрабатываемые железорудные месторождения планеты содержат около 170 миллиардов тонн суммарно. Австралийские геологи составили детальные карты месторождения еще в 80-х. Карты засекречены.
Уголь в Антарктиде обнаружили еще в начале 20 века. Участники экспедиции Скотта нашли образцы в горах Трансантарктического хребта в 12-м. Запасы оцениваются в 500 миллиардов тонн. Это треть всех мировых угольных резервов. Залежи залегают в горных породах, выходящих на поверхность. Технически их можно разрабатывать открытым способом, без бурения сквозь лед. Редкоземельные металлы – отдельная история. В 2019-м китайские геологи опубликовали результаты исследования в районе гор Гроу в Восточной Антарктиде. Там обнаружены концентрации редкоземельных элементов – неодима, диспрозия и тербия, сопоставимые с крупнейшими месторождениями во внутренней Монголии. Именно эти металлы используются в производстве электродвигателей, ветряных турбин и военной электроники. Китай контролирует 60% мировой добычи редкоземельных металлов. Антарктические запасы способны изменить этот баланс или закрепить китайское доминирование, если Пекин получит контроль над сектором первым. Рыбный промысел в антарктических водах уже идет полным ходом и уже нарушает все установленные квоты. Антарктический криль, рачок длиной 5 см, составляет основу пищевой цепочки всего Южного океана. Его биомасса оценивается в 380 миллионов тонн. Китайский рыболовный флот в 2022 выловил криля на 40% больше установленной нормы. Комиссия по сохранению морских живых ресурсов Антарктики зафиксировала нарушение. Санкций не последовало. У комиссии нет механизма принуждения. Пресная вода станет следующим полем битвы. Антарктический ледяной щит содержит 26,5 миллионов кубических километров льда, 70% всей пресной воды Земли. В 2014-м саудовская компания рассматривала проект буксировки антарктических айсбергов к берегам Аравийского полуострова. Расчеты показали рентабельность при цене воды выше определенного порога. Этот порог в ряде регионов мира уже достигнут. Южная Корея и Индия в 2021 совместно завершили сейсмическое картирование антарктического шельфа в секторе Индийского океана. Результаты исследования переданы в национальные геологические службы обеих стран и не опубликованы в открытом доступе. Официальная формулировка: данные требуют дополнительной обработки. Дополнительная обработка продолжается уже 4 года. Турция подала заявку на строительство собственной антарктической станции в 2019 и открыла временную базу на острове Хоршу в 2021. Турецкое правительство открыто называет антарктическое присутствие частью стратегии получения доступа к природным ресурсам после 2048 года. Это первый случай, когда государство публично и официально связало строительство антарктической станции с будущей добычей ресурсов, не прикрываясь научными целями. Договор запрещает добычу, но он не запрещает знать, где именно что лежит. И все, кто имеет значение, уже знают. В 1956-м американские военные провели в Антарктиде операцию под названием «Глубокое замораживание», официально для поддержки научных станций. Операция не завершилась никогда. Она продолжается по сей день под тем же названием, и военно-морской флот США официально обеспечивает логистику американского антарктического присутствия. Это единственный случай в мире, когда вооруженные силы открыто и постоянно действуют на территории, где военная деятельность запрещена международным договором. Формальное объяснение простое. Договор запрещает новые военные базы и ядерное оружие, но не запрещает военный персонал в поддерживающих ролях. Через эту формулировку американские военные проходят уже почти 70 лет. Ежегодно через антарктическую программу США проходит от 1000 до 1500 военнослужащих. Пилоты, инженеры, водолазы. Аргентина пошла прямолинейнее. Буэнос-Айрес никогда не скрывал, что антарктические станции страны подчиняются военному командованию. Аргентинская антарктическая служба с момента основания в 1948-м входила в структуру вооруженных сил. Только в 1996-м ее формально передали в гражданское подчинение, через 5 лет после подписания экологического протокола. Военные офицеры продолжают командовать большинством аргентинских баз. Чилийская база Вилья-Лас-Эстрельяс, о которой уже шла речь, формально является гражданским поселком. Но построила ее чилийская армия, и инфраструктуру обслуживают военные инженеры. В 1984-м, когда поселок только открылся, Пиночет лично прилетел на церемонию и произнес речь о суверенитете Чили над антарктическими территориями. Гражданские жители поселка получают надбавку к зарплате за проживание в стратегически важном районе. Формулировка из официального чилийского законодательства. Британия содержит в Антарктиде британскую антарктическую службу, гражданскую организацию с военным финансированием. Часть ее бюджета проходит через Министерство обороны, часть через Министерство иностранных дел. Фолклендский конфликт 1982 года напрямую связан с антарктическими претензиями. Аргентина оспаривала британский суверенитет над островами именно как плацдармом для антарктического сектора. После войны Лондон резко увеличил финансирование своих южных станций. Россия в 2015-м завершила модернизацию станции «Прогресс», превратив ее из сезонной точки в круглогодичную базу с новым аэродромом, способным принимать тяжелые транспортные самолеты.
Длина взлетно-посадочной полосы 3600 метров. Это параметры военного аэродрома, а не научной станции. Российские официальные лица назвали аэродром гуманитарным объектом для экстренной эвакуации. Других аэродромов такого класса в Антарктиде нет ни у одной страны. Китай в 2022 завершил строительство аэродрома при станции Чжуншань. Взлетно-посадочная полоса рассчитана на тяжелые военно-транспортные самолеты типа Юнь-20. Пекин официально объяснил строительство необходимостью круглогодичного снабжения станций. Расстояние между китайскими аэродромами в Антарктиде позволяет обеспечить воздушное прикрытие значительной части континента. Американские военные аналитики из Центра стратегических и международных исследований в 2021 опубликовали доклад, в котором прямо назвали антарктические станции Китая объектами двойного назначения. Конкретный тезис. Спутниковые антенны на китайских базах технически способны отслеживать орбитальные траектории американских разведывательных спутников и перехватывать их сигналы. Китайская сторона доклад не прокомментировала. В 2019-м американский сенатор Том Коттон подал законопроект о создании постоянного военного присутствия США в Антарктиде, выйдя за рамки нынешнего формата логистической поддержки. Законопроект не прошел, но сам факт его появления говорит о том, что Вашингтон рассматривает военный сценарий как реальный вариант развития событий. Договор запрещает военные маневры, но он не запрещает военным людям носить гражданскую одежду и управлять аэродромами, способными принять бомбардировщики. На Южном полюсе стоят флаги всех 12 государств, основателей договора. Их воткнули в лед в 59-м и с тех пор регулярно заменяют новыми, потому что старые выцветают и рвутся на антарктическом ветру. Это единственное место на Земле, где флаги государств официально не означают суверенитета. Но каждая страна следит за тем, чтобы ее флаг там стоял. Сегодня на континенте работают 70 научных станций, принадлежащих 30 государствам. Летом там одновременно находится около 5000 человек, зимой чуть больше 1000. Карта расположения станций точно совпадает с картой территориальных претензий. Каждая страна строит базы именно в своем секторе, даже когда логистически удобнее было бы разместить их в другом месте. Норвегия претендует на землю королевы Мод, сектор площадью 2 700 000 квадратных километров. Норвежцы объявили его своим в 28-м после того, как экспедиция Руала Амундсена первой достигла Южного полюса в 11-м. Логика проста. Первый добрался, первый застолбил. При этом норвежский сектор единственный, который не сходится к Южному полюсу клином, а заканчивается на определенной широте. Осло намеренно не включил полюс в свои претензии в 28-м, чтобы не провоцировать столкновение интересов. Сегодня там стоит норвежская станция Тролль, единственная в мире антарктическая база с круглогодичным асфальтированным взлетно-посадочным покрытием. Австралия владеет крупнейшим сектором. Сойша 42% континента, разделенные на две несмежные части. Австралийские антарктические территории официально входят в состав государства по австралийскому законодательству. Там действуют австралийские законы, австралийская юрисдикция и австралийская полиция. В 2010-м австралийский суд вынес решение против японской китобойной компании за незаконный промысел в австралийских антарктических водах. Япония решение не признала и продолжила промысел. Франция владеет землей Адели, узким клином шириной около 600 километров. Французы добрались туда в 1938-м и немедленно провозгласили территорию французской. Земля Адели административно входит в состав французских южных и антарктических территорий, заморской территории Французской Республики. У нее есть собственный почтовый индекс, своя марка в системе французской почты и свой административный центр. Станция Дюмон-де-Юрвиль. Французские паспорта, выданные на этой территории, юридически действительны. Великобритания претендует на британскую антарктическую территорию, сектор, который перекрывается с чилийскими и аргентинскими претензиями. Лондон оформил претензию в 28-м, Аргентина в 43-м, Чили в 42-м. Все три страны выдают официальные документы, карты и удостоверения личности, в которых спорный сектор обозначен как национальная территория. На британских картах он закрашен красным, на аргентинских – голубым, на чилийских – красным с другим оттенком. Новая Зеландия контролирует сектор, примыкающий к австралийскому, территорию Росса. Веллингтон объявил ее своей в 23-м. Новозеландская станция Скотт расположена прямо рядом с американской станцией Макмёрдо, крупнейшей базой на континенте. Макмёрдо — это фактически небольшой город. 3 магазина, банкомат, бар, церковь, пожарная часть и взлетно-посадочная полоса для тяжелых самолетов. Население летом до 1300 человек. США никаких территориальных претензий официально не выдвигали и при этом построили крупнейшую инфраструктуру на континенте. Япония не претендует ни на какой сектор и подписала договор без территориальных оговорок. При этом японская станция Сёва работает с 1957 года в секторе, который Норвегия считает своим. Норвегия не возражает. Прецедент создан, присутствие не требует претензий. Белоруссия открыла свою антарктическую станцию в 2015-м, разместив ее в российском секторе с разрешения Москвы.
Иран подал заявку на строительство базы в 2022. ОАЭ объявили о намерении отправить первую антарктическую экспедицию в 2024. Список стран, втыкающих флаги в антарктический лед, растет каждый год. Каждый новый флаг — это голос на голосовании 2048 года. На американской станции МакМёрдо в 1982-м произошел пожар, уничтоживший одно из зданий. Официальная версия — неисправность электропроводки. Но в том же здании располагалось оборудование для сейсмического мониторинга, данные из которого засекречены по сей день. Пожар уничтожил архив наблюдений за 20 лет. Резервных копий не существовало, по крайней мере официально. Антарктические станции собирают данные, которые невозможно получить больше нигде на планете. Южный магнитный полюс расположен именно здесь, и его положение постоянно смещается. Страна, которая контролирует наблюдение за магнитным полюсом, первой получает данные о смещениях, влияющих на точность навигационных систем всего мира, включая военные. Австралия ведет эти наблюдения с 1948 года. Полные архивы закрыты. Станция «Восток» стала источником одного из самых странных научных открытий 20 века. В 1998-м российские и французские ученые, анализируя ледяной керн, цилиндрический образец льда, извлеченный буровой установкой, обнаружили в слоях возрастом 420 тысяч лет пузырьки воздуха с концентрацией углекислого газа, которая точно совпадает с современными показателями. Иными словами, такая же концентрация углекислого газа уже была на Земле 420 тысяч лет назад, до появления промышленности. Этот факт противоречит ключевому тезису о том, что нынешний уровень углекислого газа является беспрецедентным. Результаты опубликовали в журнале Nature. Широкого освещения они не получили. Нейтринная обсерватория на станции Амундсен-Скотт, проект IceCube, формально является научным инструментом для изучения космических частиц. Реально это крупнейший детектор в мире. Кубический километр антарктического льда, пронизанный 5600 оптическими датчиками на глубине от 1,5 до 2,5 километров. Строили его 10 лет, с 2005 по 2010. Финансирование Трейси — Американский национальный научный фонд и Министерство энергетики. Министерство энергетики США управляет ядерным арсеналом страны. Его участие в антарктическом научном проекте официально объясняется интересом к физике элементарных частиц. Французская станция «Конкордия», которую Париж эксплуатирует совместно с Италией, расположена на высоте 3200 метров в самой изолированной точке Восточной Антарктиды. Зимой туда невозможно добраться. Температура опускается до минус 80 градусов. Самолеты не летают. Зимовочная команда от 13 до 15 человек. Самое проводит там 9 месяцев в полной изоляции. Европейское космическое агентство финансирует на «Конкордии» программу психологических исследований. Изучение поведения людей в замкнутом пространстве при экстремальных условиях. Официальная цель — подготовка к марсианской экспедиции. Данные исследований переданы также в военные психологические службы Франции и Италии. Японская станция Сёва в 2018-м зафиксировала сейсмическую активность под ледяным щитом, которая не соответствовала никаким известным геологическим процессам. Японские геофизики опубликовали предварительный отчет, в котором предположили наличие вулканической активности под слоем льда толщиной 2 километра. Полный отчет засекречен. Вулканическая активность под льдом означает геотермальный источник тепла, а это потенциальный источник энергии для подледникового бурения. Новозеландская станция Скотт в 1999-м обнаружила в образцах антарктического льда следы радиоактивного изотопа плутония-239. Его период полураспада — 24 тысячи лет. Естественным путем он не образуется. Единственный источник — ядерные испытания или ядерные аварии. Договор запрещает ядерные испытания в Антарктиде с 1961 года. Испытания проводились до этой даты. Американцами и британцами. Новозеландские ученые опубликовали данные. Ни США, ни Великобритания официально не ответили. Индийская станция Майтри ведет мониторинг озонового слоя над Антарктидой с 1988 года. В 2021 индийские ученые зафиксировали аномальное восстановление озонового слоя над определенным районом значительно быстрее, чем предсказывали все климатические модели. Причина аномалии не установлена. Данные переданы в Индийскую организацию космических исследований, структуру, которая управляет военными спутниками страны. Каждая антарктическая станция официально занимается наукой. Ни одна страна не строит объекты за миллиарды долларов только ради публикаций в научных журналах. В 2022-м американская разведка зафиксировала, что Китай провел в Антарктиде операцию, которую Пекин официально назвал плановой ротацией персонала. 23 человека прилетели на станцию Куньлунь.
самую высокогорную и труднодоступную китайскую базу, расположенную на высоте 4093 метра в самом сердце Восточной Антарктиды. Вместе с ними прибыло оборудование весом 8 тонн. Состав груза китайская сторона не раскрыла. Станция Куньлунь находится в точке, откуда в радиусе 3000 километров нет ни одной иностранной базы. Антарктида становится новым театром противостояния разведок. В 2019-м Австралийская служба безопасности и разведки провела проверку нескольких иностранных научных сотрудников, работавших на австралийских станциях по международным обменным программам. Двое из них были высланы из страны после завершения антарктического сезона. Официальная причина не раскрывалась. Австралийские СМИ со ссылкой на анонимные источники в спецслужбах написали, что высланные собирали данные о геологических исследованиях в австралийском секторе. Россия в 2016-м направила в Антарктиду ледокол «Академик Трёшников» с оборудованием для глубоководного картирования морского дна. Маршрут судна пролегал через секторы, на которые претендуют Норвегия и Австралия. Обе страны направили официальные запросы с просьбой раскрыть цели миссии. Россия ответила, что речь идет о стандартных океанографических исследованиях. Данные, собранные в ходе экспедиции, засекречены и не переданы в международные научные базы, вопреки обязательствам, которые Россия взяла на себя при подписании договора. В 2023-м американский военный спутник зафиксировал строительные работы на китайской станции Иней, новой базе в Западной Антарктиде, которую Пекин начал возводить без предварительного уведомления других участников договора. Уведомление обязательно по процедуре. Любая страна обязана заранее сообщить о строительстве новых объектов. Китай уведомил остальных участников через 8 месяцев после начала работ, когда фундамент был уже залит. Протест подали США, Австралия и Великобритания. Китай ответил, что нарушений не было, поскольку работы носили подготовительный характер и не подпадали под определение строительства. Самый острый скрытый конфликт разворачивается вокруг данных о морском дне. Конвенция ООН по морскому праву позволяет странам претендовать на расширенный континентальный шельф за пределами 200-мильной экономической зоны, если они докажут, что шельф является геологическим продолжением их территории. Австралия, Норвегия, Аргентина и Великобритания подали соответствующие заявки в комиссию ООН. Принятие этих заявок означало бы, что антарктические территориальные претензии получат юридическое обоснование по морскому праву, независимо от Антарктического договора. Комиссия ООН рассматривает заявки уже 12 лет, решение откладывается. В 2021-м норвежская разведка опубликовала открытый доклад, в котором прямо назвала Антарктиду зоной растущего стратегического соперничества. В документе указано, что несколько государств систематически нарушают принцип открытости, предусмотренный договором, не предоставляют данные о своих исследованиях и ограничивают доступ инспекторов на свои станции. Договор предусматривает взаимные инспекции. Любая страна-участница имеет право проверить любую станцию без предварительного уведомления. За всю историю договора проведено менее 100 таких инспекций. Китайские станции инспектировались дважды. Оба раза с задержкой доступа под предлогом технических причин. В феврале 2024-го американский Сенатский комитет по вооруженным силам провел закрытые слушания по теме антарктической безопасности. Это первые слушания такого рода за 20 лет. Содержание засекречено. Из публичной части известно только одно заявление председателя комитета. Мы не можем позволить себе проиграть Антарктиду так же, как едва не проиграли Арктику. Договор об Антарктиде создавался в разгар Холодной войны как инструмент предотвращения конфликта между СССР и США. Он справился со своей задачей на 60 лет. Но Холодная война закончилась, а число игроков выросло с 12 до 54. Каждый из них преследует собственные интересы. И у каждого есть флаг, воткнутый в антарктический лед. 2048 год — это не абстрактная дата в тексте договора. Это дедлайн, к которому каждая из 54 стран-участниц уже готовится конкретными действиями. Строит станции, бурит лед, картирует дно, обучает персонал и считает голоса. Ответ на вопрос о том, кто владеет Антарктидой, сегодня звучит так: никто юридически. И одновременно все, кто успел построить там что-нибудь серьезное. 7 государств с официальными территориальными претензиями никогда от них не отказывались. США и Россия сохранили право предъявить свои претензии в любой момент. Китай за 20 лет построил 5 станций и 2 аэродрома, не выдвинув ни одной официальной претензии, но заняв позиции, с которых удобно диктовать условия. Климатические изменения ускоряют развязку. Антарктический ледяной щит теряет около 150 миллиардов тонн льда ежегодно. Отступление льда открывает береговую линию, делает доступными месторождения, которые раньше были погребены под километрами льда, и удлиняет навигационный сезон в южных водах.
То, что в 80-х было технически невозможно разрабатывать, к 2048 станет рентабельным. Протокол об охране окружающей среды можно отменить. Для этого нужно согласие 3/4 участников договора. 39 из 54 стран. Среди 54 есть государства, чей годовой бюджет меньше стоимости одной антарктической экспедиции. Их голоса продаются, так, не в буквальном смысле взятки, а в смысле пакетных дипломатических договоренностей, льготных кредитов и инфраструктурных проектов. Китай за последние 15 лет подписал соглашение о сотрудничестве в антарктических исследованиях с 23 развивающимися странами, участницами договора. Большинство из этих стран не имеют собственных антарктических станций. Их участие в договоре сводится к одному – голосу на будущем голосовании. Россия в 2022 официально включила антарктические интересы в обновленную морскую доктрину страны. Документ, определяющий стратегические приоритеты на ближайшие 30 лет. Антарктида упомянута в одном разделе с Арктикой и Северным морским путем. Это первый случай, когда Россия на уровне государственного стратегического документа прямо связала антарктическое присутствие с национальной безопасностью. Индия в 2023 объявила о строительстве третьей антарктической станции Матри-2. Новая Дели открыто заявила, что Индия намерена стать одним из ключевых игроков в антарктическом регионе к 2050 году. Это первое официальное индийское заявление с конкретным временным горизонтом, выходящим за пределы 2048. Если вы думали, что Антарктида — это просто ледяной континент, то у нас для вас много интересного. Загляните на наш сайт whiteori.com по ссылке в описании, чтобы узнать больше захватывающих историй и секретов, которые прячутся под слоем снега. Так кто же владеет Антарктидой на самом деле? Тот, кто там присутствует физически, кто построил инфраструктуру, кто собрал геологические данные и кто обеспечил себе союзников для голосования. По этим 4 критериям список претендентов на реальный контроль над континентом выглядит так: США, Россия, Китай, Австралия, Аргентина и Великобритания. Все остальные либо играют вспомогательную роль, либо только начинают партию. Последний факт, который стоит запомнить: в 2023 году на антарктическом льду побывали 42 тысячи туристов. Рекордное число за всю историю. Круизные компании продают туры к берегам континента за $10 тысяч и выше. Антарктида стала товаром еще до того, как ее официально разрешили продавать. Договор, который должен был сохранить континент вне политики, превратился в паузу перед аукционом. И пауза заканчивается.